Добрый вечер, дорогие друзья и гости моего канала «На даче у Валентины». Сегодня у нас 9 января. Наконец-то прошли эти трескучие морозы. Как только настал Новый год, с 1 января у нас целая неделя были большие морозы. Днем было -25, ночью было до -30. В общем, мы к таким морозам не привыкли в Ленинградской области. А сегодня, друзья, у нас -2, но ветер. Погода такая не очень хорошая. Но, а мы немножко пройдемся с вами. И что еще хотела сказать, друзья. У меня появились новые подписчики, новые друзья. Хочу сказать вам большое спасибо каждому из вас. Очень приятно, что люди подписываются и заходят на мой канал. А мы немножко пройдемся, посмотрим, как у нас тут дела. Ну вот включила свои елочки, включила олененка. Все включила. Скоро у нас праздники уже заканчиваются. Все у меня будет еще стоять до 14 января, до Старого Нового года. Все украшения будут. А потом посмотрим. Может быть, некоторые оставим, а некоторые уберем. Например, вот эти елочки маленькие, они будут стоять еще, потому что они в горшочках примерзли. И вот так вот, друзья, метет январь. Январь и февраль у нас в Ленинградской области вьюги, метели. Ну, а потом уже будем ждать весны. Хотя у нас март тоже зимний месяц. И вот так вот все выглядит. Все укрыто снежком. Я думаю, что мои розочки такие морозы выдержали. Это было что-то. И вот так, друзья, красиво, потихоньку метет. Я, друзья, озвучиваю, потому что у меня звук выключился. Не знаю от чего, может быть от ветра, не знаю, но выключился звук, поэтому озвучиваю. Вот так вот все еще по-новогоднему у нас выглядит. Новогодняя сказка подходит к концу. А мы сейчас посмотрим вот эту деревеньку рождественскую. В деревеньке у нас горит свет, тепло, светло и хорошо. Ну, вот так вот, друзья, все это у нас выглядит на сегодняшний день. Ну что, Новый год мы встретили по-семейному, посидели, потом сходили, постреляли петарды с друзьями. И так все спокойненько, так все уютно, хорошо. Уже несколько лет мы справляем в семейном кругу, чисто со своими близкими, родными. И все хорошо, друзья. Новый год наступил. Будем скоро сажать наши растения. И будем с вами еще встречаться. Я буду показывать видео, как я буду сеять свои цветочки. Ну, а сейчас мы гуляем. Снег. Снег летит, ветер. Ну что, друзья, а мы сейчас с вами пойдем в дом и затопим печку и погреемся. Поэтому я еще с вами не прощаюсь. Еще увидимся, друзья. Друзья, затопила печь-камин. Печь-камин у нас уже давно, наверное, 7 лет. И ни разу, в общем-то, не подводила. Быстро нагревает помещение. Она состоит из чугуна и металла. Вот там, где дрова лежат, там металл, выше там чугун. Ну, в общем, быстро нагревает помещение. И есть у нас еще такая функция длительного горения. Сейчас я вам покажу эту функцию. Так, что еще хотела об этой печке сказать? Ну да, печка мне нравится. Она нагревает хорошо помещение, но когда перестаешь ее топить, она через 2 часа начинает остывать. Ну, в общем, на утро она уже как бы остывает и полностью холодная.
В общем, поэтому у нас еще дополнительно вот стоят еще такие обогреватели. Экономичные обогреватели. У нас на первом этаже стоит 3 штуки таких обогревателей. Это, значит, вот тут справа обогреватели, про которые я говорю. И, значит, что хотела сказать, это кварцевые обогреватели. Они, значит, в металлической основе там стоят. И, значит, они очень экономичные. Что хочу сказать, что вот за 3 обогревателя я заплатила 2000. Это получается 700 рублей за обогреватель. Но температура 10 градусов. Если ставить температуру больше градусов на терморегуляторе, то я думаю, что, ну, конечно, больше будет. Но так как мы не живем, приходим периодически, мы не ночуем, мы находимся только днем. У нас тут животные живут, собака и 2 кошки. Поэтому каждый день муж приходит, я-то не каждый день прихожу, а муж приходит каждый день, потому что ему на работу по пути. Он идет на работу мимо дачи. Вот. И он заходит и всех кормит. Вот. И температура у нас здесь поддерживается 10 градусов в нашей комнате. И поэтому вот у нас как бы все так. Что еще хотела сказать? Я вам хотела показать функцию медленного горения, длительного горения. Функцию длительного горения. Сейчас я вам ее покажу. Подойду поближе. Ну вот так, закрываем. Вот так закрываем, и уже огонь будет гореть медленно, вернее, дрова будут гореть медленно, и как бы продлится, ну, может быть, на 2-3 часа продлится функция горения. Так как мы поддувало закрыли, воздух не поступает, и дрова медленно тлеют. Ну вот, печка мне нравится. Здесь у меня стоят гортензии. Это гортензии засушенные с моего сада. Сейчас покажу вот эту салфеточку. Вот эту салфеточку вязала моя дочь еще в школе. И вы знаете, я храню эти вещи, которые сделаны своими руками. Очень красивая салфеточка. Ей уже много-много лет. Я думаю, что уже лет 20, наверное, скоро будет. Потому что дочь закончила школу в 2004 году. Вот, а она вязала в школе. По-моему, может, на 8 марта мне дарила. Но я уже не помню, на какой праздник. Но вот такая красивая вещь. Очень аккуратно связана. Поэтому я ее храню. Эту салфеточку. Вот. И на даче она красиво смотрится. А эти гортензии тоже у меня служат как живой букет. Вот так они выглядят. Они подсохли. И это крупнолистная гортензия, которую я осенью обрезала. Ну вот, друзья, как-то так все. Так, что я вам еще хотела рассказать, конечно. Ну, сейчас быстро расскажу. На один вопрос хочу ответить. Меня спрашивали, есть ли на моем канале монетизация на YouTube-канале. Монетизация на моем YouTube-канале есть, так как я ее подключала в феврале или в январе 22 года, запретили, отключили монетизацию где-то в марте 22-го. Поэтому я успела подключить монетизацию, но реклама на канале отключена, как у всех россиян. Но, что хочу сказать, нам идет небольшая оплата, когда к нам приходят мой канал смотреть с других стран. Это нам какая-то копеечка идет. Но, вы знаете, конечно, приходят людей мало, меньше, чем из России.
из других стран ко мне на канал. Немного. Но хочу сказать большое спасибо, кто заходит. Вот Мария, хочу отметить канал. Просто Мария, она живет в Германии. Она очень часто ко мне заходит. Потом с Белоруссии девочки заходят. Тоже очень приятно, что вы заходите. И, конечно, заходят изредка уже и из других стран ко мне на канал. Поэтому монетизация есть, но рекламы нет. Поэтому вот кто заходит с других стран, они смотрят мои видео, вернее, с рекламой. Поэтому нам какая-то оплата идет. Ну, а так, кто хотел как бы подключить монетизацию после марта 22-го, конечно, уже это сделать невозможно. Это уже все прекратили. А кто успел подключить монетизацию до марта 22 года, у тех есть монетизация. Но в России, конечно, это очень мало. Вот. Но все равно нам интересно снимать видео, не только из-за монетизации. Просто интересно делиться своим каналом. У меня канал про дачу, про сад, про огород. Делюсь просто своим опытом. Никого ни в коем случае не учу. Просто делюсь своим опытом и показываю, чем я занимаюсь. А сейчас, друзья, я с вами прощаюсь. Спасибо за внимание. До встречи на моем канале. Всем пока-пока.